Обыкновенный сверчок. Мелкий представитель рода, мельче речного сверчка. Хвост чуть короче, также широкий, закругленный и ступенчатый. Повадки схожи, очень скрытная птица. Обнаруживает себя обычно только голосом. Проводит почти все время на земле, под покровом относительно высокого травостоя. Населяет открытые влажные или увлажненные территории. От низинных болот до относительно сухих лугов и зарастающих травой и кустами вырубок. Нуждается в хорошо развитом травостое. Питается мелкими, обычно малоподвижными насекомыми, которых собирает на земле или с нижних частей травянистых растений.